Однажды на свет появился маленький сон. Никто не знал, кому он принадлежал. Сон был настолько маленький, что однажды он подумал: «Я не хочу исчезать. Как мне заставить людей смотреть меня?» И однажды к маленькому сну пришла идея. «Я дам людям возможность создать свой мир. И тогда они останутся со мной навечно». Первая мысль, что вошла в страну чудес, храбрая девушка была с мечом наперевес, представала храбрым предом опасностью любой, пусть головы красные оставляя за собой. Но однажды ночью страшный лес в глубине распевая арии на всю страну чудес, расчаруя голосом доверчивый народ, создал он безумный мир фальшивых звонких нот. Но конец печальной истории его, у бледноглазого он был лишен всего. Через его сердце стали розы прорастать, и кто его любил, тот вскоре начал умирать. Хрупкая невинная третья девушка была, но в ее руках хранилась целая страна. Королевский титул было не всего беда, и никто не верил, что ее слова она. Но боялась лица, что ее не красота, и разбила зеркало свое навсегда. Только страх со скулками пробрала сердце к ней, двоечей попьют. А после лавочей прекрасный будет бал. Нам туз червонный билетом стал. Новую лицу стал пара близнецов, что посмели приобрести страны чудес осов. Множество загадок повстречали на пути, всю страну чудес желая сразу обойти. Младший брат находчив был, говорит тем, кто близко весь и первый уходил. Этим бедным детям не очнутся от сна, пятую Алису ждет волшебник.